ваше получили вот рассмотрели его, вы который раз отказываетесь от проведения, от участия в проведении судебного заседания, вот, и тем самым вы срываете проведение судебного заседания. Вы прекрасно понимаете, что без вашего участия никакого решения в суде принято не будет. Поэтому мы еще раз вам предлагаем проследовать на заседание суда, будете ли вы это делать или нет. Вот. Если вы этого делать не будете, мы на данный момент составляем акт о вашем нежелании принять участие в судебном заседании. Все видеозаписи, которые делаются в этой камере, сфальшованы. Все, что нужно сказать, я написала письмо. Юлия Ваня, все, что написали письмо, вот это и надо рассказывать в суде, а не в заявлении, которое вы подали. Поэтому я вам еще раз предлагаю проследовать для все участия в заседании в Ти за Юлия Владимировна, я еще раз к вам обращаюсь и говорю все, ваше нежелание принятия участия и в судебном и заседании и и в срывает заседание судебного судебного этим самым вы срываете проведение и и в судебного заседания. Все Поэтому я еще раз вам предлагаю проследовать. Мы не фальсифицируем. Yeah. Мы ес не, не фальсифицируем никаких документов, никаких абсолютно видеозаписей. Поэтому я вам повторно Все предлагаю принять участие в судебном заседании. Все ес Ваше нежелание Ваше нежелание принять участие, срывает заседание, судебное Все заседание. Если вы не Все будете принимать судебное заседание, участие мы составляем акт. Все видеозаписы, в типа есть Мы не фальсифицируем никаких яки... видеозаписей. Типа есть Мы это сделаем для того, чтобы зафиксировать яки... ваш ответ. Все видеозаписи участвовать в, в судебном заседании. Есть постановочные, театром, и вы не Я Все понимаю вас о том, что вы не будете принимать Все участие в судебном в заседании. В Поэтому мы Все составляем а о вашем в, участвовать в судебном палаті, є Все видеозаписи, які робляться в палаті, є